Друзья, всем привет! Рада вас видеть. Решила для вас записать сегодня новое видео, рассказать о транзите ретроградного Марса. И ловлю момент, пока я в путешествии в Канаде, пока есть солнечные дни, быстро села записывать это видео, потому что таких дней здесь мало. Энергия пошла, мое солнце тоже зарядилось, и я решила, в общем, несколько видео для вас записать. В том числе рассказать об этой теме. В целом, почему эта тема важна? Мы сейчас с вами проходим коридор затмений. У нас еще предстоит лунное затмение 8 ноября, и можно сказать, что сейчас мы находимся на таком экваторе, да, посередине между затмениями. И придачу начала этого транзита ретроградного Марса, оно, скажем, усиливает влияние, которое мы ощущаем в это время. Одно из влияний затмений — это упадок сил, это агрессия, это какие-то, скажем, те чувства, да, эмоции подавленные, которые мы давно скрывали от себя, от других, они в это время как бы всплывают наружу. А ретроградный Марс это еще больше усиливает, потому что сам по себе Марс — это планета, которая управляет за нашу энергию, и он показывает тот способ, через что мы проявляем как бы свой гнев, да, свою агрессию, и насколько мы умеем этим управлять, и насколько мы можем использовать эти эмоции как некое топливо для наших начинаний, для активных действий. И в период ретроградного Марса все процессы нашей жизни, наша деятельность, они как бы замедляются. И в целом мировые процессы, они тоже замедляются. Скажем, падает такая активность на осуществление каких-то поставленных целей, на достижение. В общем, не хватает просто энергии для того, чтобы действовать. Плюс ко всему, да, сейчас идет смена сезонов, то есть в большей части городов уже осень. И как ни крути, даже биологически у нас меняются наши биоритмы, то есть энергии солнечного света становится меньше, оно менее яркое, менее теплое. И это все как раз вот состыковывается с затмением и с ретроградным Марсом. И важно сказать то, что ретроградного Марса не нужно бояться, как и любую другую планету. В целом вообще планеты не нужно никакие бояться, никакие положения. Важно просто понимать их способ действия, на что они указывают и, скажем, от чего предостерегают. Как использовать эту энергию, да, как некую программу для максимальных результатов, не идти против течения. Вот об этом в целом и будет это видео. А в это время могут некоторые, скажем, видя то, что не получается, то надуманное, да, те планы, которые они хотели осуществить, кто-то может начать еще больше как бы увеличивать свой напор, да, или форсировать события. Но на самом деле это неверная стратегия, потому что энергия находится в минимальном количестве. Ретроградность Марса, она как бы эту энергию заворачивает вовнутрь. То есть вам дается ровно такое количество энергии, которое, скажем, будет поддерживать те процессы, которые у вас происходят, те проекты, действия, которые уже есть в вашей жизни. И также как бы вернуться обратно, ретроградность — это всегда попятное движение, вернуться обратно, чтобы как бы забрать энергию из старых действий, доведя их до конца. Поэтому на ретроградность любой планеты, да, по ее качествам хорошо завершать дела. То, что связано с Марсом, это завершение, опять же, действий, да, завершение каких-то проектов, бизнесов, то, что уже было начато, или то, что было, чему было положено начало когда-то в прошлом, но не было доведено до конца. Если сейчас это всплывает и дает как-то о себе знать, значит, время для того, чтобы это сделать, это осуществить. Но стратегия в том, чтобы увеличить напор и сейчас вот собраться и пойти быстро переделать все дела, она неверная, потому что результаты часто получаются наоборот, не те, которые вы ожидаете, и в целом положение дела ухудшается. И та энергия, которая дается, количество ее не очень большое, вы ее не то что сразу быстро израсходуете, вы берете из других источников, да, очень часто это через здоровье, как физическое, так и ментальное.
Про ментальное здесь часто бывает то, что люди в такое время, они видят, что все идет не по плану, их это начинает бесить, они выходят из себя, у них недовольство всем происходящим. Вот у них был один план, они это как-то спланировали, видят, что все рушится. И что происходит? Человек как бы начинает еще больше сам себя ругать, да, уходить в это угнетенное состояние, вот эта агрессия, она уже и внутри начинает разрушать человека, так и, соответственно, приводит к конфликтам на внешнем уровне. То есть человек начинает выражать, да, эту агрессию, этот гнев. И еще торможение дел, оно может вести к тому, что человек не доводит дело до конца. То есть все эти возникающие проблемы, которые могут быть в это время, и, скажем, то, что идет не по плану, да, человек может видеть это и думать: окей, наверное, я иду там не своей дорогой, поэтому, потому что все против течения, да, все очень сложно. Значит, это не мое, значит, взять, закончить и больше к этому не возвращаться. Это тоже неверная стратегия. Здесь не стоит как бы принимать никаких важных поспешных решений, особенно находясь еще в коридоре затмений и, скажем, минимум неделю после него. Поэтому не горячитесь. В этот период еще часто падает либидо человека, появляется апатия, недовольство собой, окружающими, и, скажем, вспоминаются какие-то старые обиды. Плюс несколько недель этот транзит, ретроградный Марс, будет идти по близнецам. Это как раз знак, который связан с коммуникацией. И это говорит о том, что могут, скажем, возникать какие-то ситуации из прошлого касательно именно коммуникации, где человек может стремиться доказывать свою правоту, вступать в конфликты, агрессировать и, скажем, отстаивать, да, свою позицию. И чем более резво он это делает, чем больше там агрессии, тем, скажем, к худшим результатам это его приводит. Не рекомендуется в это время начинать какие-то новые бизнесы, новые проекты, в целом новые дела. Это не для этого время. Особенно Марс как планета борьбы, да, войны в том числе, не рекомендуется начинать какие-то судебные процессы, разбирательства, если они новые, да, то есть если это уже какие-то процессы, которые наоборот активировались, но они были заложены в прошлом, тогда можно их завершить. Но результаты нужно рассматривать непосредственно в натальной карте вашей, личной, для того, чтобы понимать, в какую сторону этот процесс развернется. Если вы его сейчас запускаете, это будет в вашу пользу или оппонента. Но новые процессы не следует запускать, потому что они будут проиграны. Энергия, она сейчас вообще о другом. Не рекомендуется также активно путешествовать, вот прям, если это по делу, да, по нужде, и это, скажем, обдуманно, тогда окей. Но если это просто поехать, поразвлекаться или устроить себе какое-то там мини-кругосветное путешествие, и особенно где есть много передвижений на разных транспортах, не лучшее время, потому что могут быть какие-то травмоопасные ситуации с транспортом, в том числе как минимум задержки. Еще заниматься экстремальными видами спорта и в целом рисковать как-то своим, особенно вот физическим телом. Покупать новую технику не рекомендуется, потому что в это время часто могут быть какие-то проблемы с ней. В этом этот транзит похож на ретроградный Меркурий отчасти. Но опять же, да, это не значит, что если вам это нужно для работы, по делу, это обосновано, давно планировалось, окей. Но прям начинать что-то новое, да, новую покупку в этот цикл нежелательно. Часто, достаточно, не у всех, но часто бывают какие-то поломки, потом приходится чинить или сдавать, покупать новую. Также любые хирургические операции, манипуляции с телом, если это внеплановые какие-то вещи, вот вам вдруг сейчас в коридор затмений захотелось там, я не знаю, сделать себе пластическую операцию, да, и это не лучшее время, то есть подождите. Лучше всего сделать это уже после Нового года. Марс у нас отвечает, если мы говорим про здоровье,
про тело, он отвечает в целом за кровь. И также это планета оружия, то есть она отвечает за все колющие, режущие предметы, да. Например, эта планета, она часто встречается у хирургов, потому что они используют скальпель во время хирургических операций. И чем сильнее Марс, соответственно, да, тем, скажем, больше указаний на то, что этот человек, если он еще имеет другие положения, связанные с медициной, то, что он является хирургом, и у него это хорошо получается. Со слабым Марсом он не сможет выдержать ни вида крови, да, ни использовать, скажем, инструменты Марса. Так вот, любые хирургические вмешательства, манипуляции с телом в это время имеют повышенные риски, чем в любое другое время, потому что, опять же, энергия планеты, она направлена вовнутрь, да, и могут быть с кровеносной системой сложности, могут быть ошибки, совершенные в этот период врачами. Поэтому имейте это в виду. Если есть возможность отложить, перенести, это следует сделать. Что рекомендуется делать в это время? Это учиться контролировать свои эмоции, учиться контролировать гнев, агрессию и как бы бороться с ней экологично и вовремя. Лучше всего, так как это Марс, планета действия, активности, это спорт, это перестановка в доме, ремонт, это быть постоянно активным, подвижным, это также различные практики духовные, медитации, пранаяма, йога, в общем, все что угодно. Гулять на свежем воздухе, но эту энергию нужно куда-то девать, этот пар нужно сразу выпускать не на людей, да, не на близких особенно, а экологично. А также возвращаться к недоделанным делам, к проектам и завершать их, видеть уже как бы с высоты, да, нового опыта, пройденного какого-то пути, времени и так далее, как это можно сделать, воплотить по-другому и воплощать непосредственно. В целом проявлять такое по-хорошему хладнокровие, выдержку и терпение, потому что проявление агрессии в этот период, оно несет, скажем, очень быструю карму, да, для самого человека, кто ее посылает. Как недавно услышала в одной из песен, пуля попадает в стрелка. Ну вот, в период ретроградного Марса эти пули будут очень быстро возвращаться, поэтому подумайте, нужно ли оно вам. Даже если это словесно, да, вам вот, выпалили, захотелось как-то уколоть, это все равно, эффект бумеранга никто не отменял, это все равно будет возвращаться. Плюс в затмение, да, в коридор затмений, то есть вы тем самым себе закладываете ситуации, которые в будущем вам нужно будет прорабатывать. Это все к тому, чтобы более осознанно относиться к этим транзитам, к этим периодам, понимать течение времени. Используйте, да, вот данное видео, эту информацию для того, чтобы иметь знания, как лучше всего синхронизироваться с пространством и как лучше всего поступать в это время, на что направлять свою энергию. Еще хотела сказать то, что большая часть транзита, почти он весь, будет находиться в знаке Тельца. Это земной венерианский знак. И этот знак, он указывает на то, что еще как одно подтверждение, что люди становятся более медленными, то есть в том плане, что они очень основательно, целенаправленно, да, подходят, и им следует выбирать такую стратегию для того, чтобы добиваться своих целей, быть вдумчивыми, нацеливаться на работу, а также использовать, скажем, правильные, нужные инструменты, да, не спешить, не сгоряча мчаться и быстро что-то выполнять, а именно вот продумывать, планирование. Земной знак — это медлительность, используйте это для того, чтобы все просчитать. Вопросы собственного существования и обеспечения его, то есть материальная сторона жизни, она в это время будет как-то ярко подсвечена. И это может говорить о том, что могут в мире происходить снова какие-то нестабильные ситуации, где нам нужно будет отчасти защищаться и адаптироваться, заботиться самим о себе, потому что мы не сможем опереться на внешний мир, мы не сможем получить какую-то помощь или поддержку от государства, да, от правительства. Далее,
В это время, кстати, возрастает интерес к ручной работе, ко всему, что handmade. И многие будут интересоваться или пытаться делать что-то своими руками, потому что знак Тельца — венерианский знак. Венера у нас управляет за все предметы красоты, творчества, роскоши. Поэтому хорошо в это время вот направлять тоже энергию, да, выпускать через это. Найти себе какое-то новое хобби, вспомнить то, чем вам нравилось раньше заниматься. А другой момент — это те, кто все-таки смельчаки, решатся запустить какой-то проект или бизнес в это время. Стоит учитывать, что проект и любое начатое дело будут раскручиваться медленно. И большая вероятность, что это дело потребует дополнительного вклада средств. Но это гарантирует то, что начатое дело не будет, скажем, однодневкой, да, то есть если вы хотите, если вы окей, и вам это подходит, то, что проект будет длительным, на долгосрок, и он будет постепенно развиваться и раскручиваться, тогда в целом это хорошее подходящее время, да, и в дальнейшем такое дело будет приносить определенный, но стабильный доход. А еще заработанные в это время деньги люди вряд ли понесут в банк, то есть вряд ли будут накапливать, потому что Марс к этому не склонен. Вероятнее всего, люди будут что-то покупать, какие-то материальные ценности, и, возможно, даже сразу же инвестировать в недвижимость, потому что Марс отвечает за эту сферу. Другие, скажем, более негативные аспекты ретроградного Марса, да, если они есть в карте, эту карту нужно каждому оценивать индивидуально, но другие негативные моменты — это то, что могут быть материальные убытки в бизнесе и в целом, да, в мире, опять же, важно понимать, это будет такая как общая тенденция, то есть могут быть поломки, особенно на предприятиях, на каких-то заводах, потому что Марс в том числе связан с техникой, с большими машинами в том числе, и это также военная техника, все, что связано с обороной, защитой, в общем, с этим всем направлением. Поэтому могут быть непредвиденные выплаты, траты, могут быть, скажем, направленные средства на ликвидацию после аварии, да, или какие-то поломки оборудования. Производственный процесс, он тоже может проигрываться по-разному в разных странах, так и будет, но где-то будет или застой, который связан с производством, где-то, наоборот, очень большой спрос. А еще большинство ошибок в это время, они происходят из-за спешки или же, опять же, агрессии, гнева, да, такой нервозной обстановки на рабочих местах и конфликтов между людьми. Поэтому важно опять направлять, контролировать как бы свою энергию, да, и людей вокруг вас, потому что результаты, они будут, скажем, оказывать влияние на всех тех людей, которые вовлечены в сам процесс. И в этот период не рекомендуется поступать на работу, начинать что-то новое, как я и говорила, да, покупать недвижимость или начинать ремонт или другое важное дело. Опять же, по поводу, это общая рекомендация, покупать недвижимость или начинать ремонт, здесь важно рассматривать больше личную карту, потому что, возможно, именно покупка недвижимости или начало ремонта в это время гармонизирует другие негативные положения в карте. Но по-хорошему, да, это период замедления. То есть, если никто из вас не планировал делать ремонт, да, сейчас, или покупать недвижимость, тогда просто из ниоткуда это не стоит делать. Но если уже эти намерения были, к ним были сделаны определенные шаги, и сейчас как бы время действовать или не действовать, вот здесь хорошо бы рассмотреть личную натальную карту, чтобы увидеть, насколько эффективным будет данное дело. И это все можно сделать на личной консультации. Ну и важно еще сказать напоследок, то, что ретроградный Марс, он в целом оказывает влияние на всех нас, но и как со всеми планетами и всеми мировыми процессами, каждый из нас ощущает это по-разному. Кроме коллективной кармы существует личная. Но больше всего
влияние Марс будет оказывать на тех людей, у которых он находится на асценденте, то есть в первом доме. Он уже ретрограден в карте рождения и также находится в сильных для себя знаках. Это Овен, Скорпион и Козерог. И на этом все. Это важный транзит. Я надеюсь, что все мы его пройдем достойно. И поделитесь в комментариях, как уже он у вас проигрывается, почувствовали ли вы его влияние, где у вас находится Марс в карте. В общем, пишите комментарии, будем обсуждать, и до скорой встречи!